Всем здравствуйте, ребят, с вами я. Сегодня, буду показывать природу Тульской области только через компьютер. Вот тут, какие-то картинки есть. Нашел в интернете, вот набрал. Природа Тульского края. Вот, сейчас даже выделю курсивом. Найти. Ребят, сейчас покажу природу Тульского края. Это первая фотография. Это еще одна фотография. Еще какая-то фотография. Конечно, не знаю, что здесь на этих фотографиях. Но примерно такое я буду снимать. Вот смотрите. Я сейчас покажу вам полностью все это. Ребята, если вы не поленитесь, пожалуйста, поставьте 5 лайков. И смотрите больше видео. Мне понравилось с первым видео. Как вы набрали 1000 просмотров. Молодцы, конечно, ребят. Продолжайте так же. Вот, вот такие картинки я буду показывать. Вот такие примерно. Вот такие картинки буду я, ребята, вам показывать. Вот, смотрите. Ладно, на этом, думаю, буду заканчивать видео. Если вам понравилось видео, обязательно ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. С вами был Яков. Всем до скорой встречи и всем пока-пока.